Парни, всем здорово. Загнал сегодня своего пыжика. Сегодня будем менять ему стойки стабилизатора. Купил стойки стабилизатора. Обычные. Сейчас стоят полиуретановые, которые износа нет. На них я проездил год. Сейчас их снимем, посмотрим, в каком они состоянии. Меняю по причине того, что с утра, когда выезжаешь, очень жестко ведет себя подвеска. Издают стуки, пока не покатаешься. Очень долго думал, искали причину. Загонял машину на трясучку. Все смотрели, все сальные блоки. Подвеска стоит вся новая. Абсолютно вся. Единственное, когда я поставил стойки стабилизатора. Кстати, сразу не заметил. Потому что ставил я их летом того года. Как бы и по жаре-то полиуретан мягкий, никаких проблем не было. Начал я это замечать зимой. Так, сейчас вскрою, покажу. Так, открыл. Заказал на Озоне. Самый дешмань. 400 рублей за косточку. Сейчас снимем старые, сравним. В общем, снял косточку. Тут маленько стало неровно. Ну, как бы, ну, жесткость они не потеряли. То есть год проехал, они как были непрогибаемые, так и остались. Сейчас поставим, прокатимся, посмотрим, что нам это даст. Надеюсь, что это точно у них был. Потому что все, вся подвеска новая. Я даже уже дальше не знаю, куда копать. Так, все, со второй стороны тоже все поменял. Стойки у меня вон стоят. Монро. Ставил все 4. Спереди и сзади. Все одной и той же фирмы. Будем надеяться, что стук был из-за тех костей. Сейчас колесо поставим, сделаем выезд, посмотрим. Так, что, парни, все поставили. Сейчас делаем выезд. Будем слушать. Блин, стало тише. Сейчас еще вот на бетоночке доедем. Там уже яснее все станет намного. Так, все, выехали на бетонку. Блин, реально стало тише. Короче, видимо, вывод такой, что полиуретановые вот эти вот стойки стабилизатора лучше, наверное, их ставить, если вот в основном у тебя режим трасса, более-менее нормальная дорога. А так вот чисто вот по таким дорогам, по городу, особенно вот как вот заканчивается зима и асфальт растаивает вместе со снегом, то лучше все-таки, наверное, ставить обычные. Блин, реально тишина.
Да, с полиуретаном рулежка как поострее, мне вот показалось, стала. Но она доставляла дискомфорт. Вот куда вот он едет, вот он вообще вот думает вот. Не, все, реально, все стуки пропали. Все, красота прям. Не, реально, что хочу сказать. Если брать полиуретаны, то да, на самом деле, если вот вас постоянно вы гоняете на дальняк, трасса, это да, это можно ставить. А если город, то лучше, наверное, такие не ставить. Все, всем спасибо.